Дорогой Дедушка Мороз, я хочу, чтобы мама с папой не болели. И еще дочь, платьико, и сестричку, и шоколадное яйцо. Дедушка Мороз, подари мне, пожалуйста, книгу про путешественников. Дедушка Мороз, подари фонарик, чтобы мы смогли с папой друг другу уже страшные сказки рассказывать. Мы включаем свет и такие когти делаем, где фонарик светит, явно отражается такая тень, и вот и мы такие сказки рассказываем. Улетел, это у нас попугайчик был, а мама забыла клетку закрыть для попугая. И потом улетел он. И я хочу, чтобы ты его вернул. Я попросил бы у Дедушки Мороза, чтобы он маме и папе мог построить дом. Я попросил у Деда Мороза, чтобы случались чудеса. Дорогой Дедушка Мороз, подай всем подарки, добро и любовь.